независимо от того, Львов или Харьков, Тернополь или Донецк, Полтава, Днепропетровск, Симферополь, каждый украинец, каждого украинца объединяет одно желание – жить в стране, где существуют законы. Ведь самое главное – сила не в размерах. Не в физической силе. Самое главное в жизни – это сила духа. Очень важно сегодня не быть безразличным. Очень важно объединяться. Слава Украине! Вы знаете, если кто-то думает, что он меня может спрятать лицом или чем-нибудь другим, он не ошибаться. Порядочная элита, я же вижу, что вы все порядочные люди. Не так, за раз платят Багато хто платят по тому, на чьих ранеными, тех, без домашнего резко. Мы живем. дела закрыты. Это является одним из ключевых условий. У нас еще есть сегодняшний и завтрашний день. А во сколько приблизительно? сейчас вот в этот момент. Минут 10, 15, у ну, да. а установлен приблизительно источник да. оперативной да. информации? это все в а руках -а -а. власти, то я боюсь, что будет новый виток эскалации. Снимаем, что закрыто, да. полно. Давай, мы закончим, мы закончим, мы закончим, Наша задача, чтобы вы покинули живыми здоровья, полетели. Здравствуйте.